Ты убедился в правильной установке этой запчасти? Да, конечно, убедился. Мы сейчас видим кризис, война, санкции. Технически могу показать. Актуальная проблема на сегодняшний день – это поставка запчастей. Влияет на наш бизнес просто неимоверно. Сломался багажник? Сделай. Что там с документами? Сейчас у нас идут ремонты. Не было вообще запчастей. Заводской брак. Вот такие ситуации застают тебя врасплох. Ребята работают прям допоздна. Нет кадров. Какого черта это не оригинал? Здесь что-то не так. В критической ситуации ты не поднимаешься до уровня своих ожиданий, а опускаешься до уровня своей подготовленности. Волжагро – это про то, как приблизить свою готовность до уровня своих ожиданий. Подготовка к новому сезону объявляется открытой. Уже порядка 10 тысяч лет человек занимается земледелием. И всегда орудие труда сопровождало его. Но на сегодняшний день орудие труда можно сравнить с космическими кораблями. Для того, чтобы исполнить эту агрономическую задачу, передовую задачу, необходимо и на первый план становится инженерное сопровождение. Я не инженер, я дизайнер. Технически могу показать. В нашей компании более 3000 единиц техники. Нам понадобилась автоматизация сервиса процесса дефектовок техники. Раньше они делались на бумажных носителях, после переносились в Excel и консолидировались с каждого хозяйства в офис для создания единой заявки у поставщика. В рамках чего мы разработали каталог запасных частей. На основании этих каталогов мы начали делать сервис «Дефектовочная ведомость». Каждый инженер ПК выбирает при формировании дефектовочной ведомости свое хозяйство, нужную ему модель техники и инвентарный номер, и вносит в дефектовочную ведомость те или иные запасные части. Сейчас у нас идут ремонты, подготовка к сезону. Ребята ремонтируют технику. Только ремонтируем, мы еще и проблемы обсуждаем, с которыми мы столкнулись в прошлом году. Почему он не отправил его 2 года назад, когда у нас первый трактор сломался? Сломался багажник? Сделай. Ты же заводской брак. Он же тебе не будет говорить. Да нет, это ты сам сломал. Ну и фильтр, новый трактор, разве не оригинальный мы заказывали? Именно в Докучаевском тракторе была такая проблема. Когда мы будем покупать технику, чтобы правильно оформлять договор. Мы видим, что вот у нас есть 4 трактора, которые новые вылетели из строя. И мы видим, что везде, в принципе, причина одна. Мы описываем проблему, дерево текущей реальности, а потом решение. Инженеры на местах в 2021 году сделали дефектовку на 2022 год тракторам. И они отправили эти дефектные ведомости к нам на проверку. Здесь появляется весь список тракторов, которые отдефектованы. Вот тот самый сальник бортового не заказывают. Каждый год здесь что-то не так. Неправильная эксплуатация, либо запчасть не оригинальная, некачественная, неправильная установка и так далее. Также у нас есть чек-лист, который идет к дефектовочной ведомости, потому что есть сложные модели техники, комбайны, например, и там запросто можно забыть ту или иную часть этой техники продефектовать. Сальник бортового, он опять полетел у нас. Будем выяснять, в чем причина. Салам алейкум, Масхадила. Что там с документами? Инженер офиса формирует документ потребность, в который входят разные дефектовки с разных хозяйств. Эти все дефектовки расцениваются, ремонтировать, подавать на списание, либо на продажу. Вы заказываете сальник бортового. С какого черта вы заказываете его опять подряд, 2-й год? Что с ним не так? Запчасти приходят некачественные, неоригинальные. Ты убедился в правильной установке этой запчасти? Да, конечно, убедился. То есть дело в запчасти, ты утверждаешь? Я утверждаю, что дело в запчасти. При снятии этого сальника буду лично присутствовать я. Там и посмотрим, дело в запчасти, либо неправильная эксплуатация. Хорошо?
Приветствую, Сергей. Приветствую. Пойдет. Что, как ремонты идут? Нормально? Ремонты идут нормально. Дело в том, что запчасти сейчас поставляют некачественные. Что, вчерашний сальник бортового? Вчерашний сальник бортовой. Лейбы джондировской нету. Значит, это не оригинал получается. Не оригинал, да? А в чем проблема была? Расскажи. Вот этот данный сальник пришел размером меньше, его так забивали, что привело в негодность. А, вот оно так. Съело стенку, да, отсюда и пропускает масло. Отсюда и пропускает, да. И сейчас, которые приходят запчасти, все под заменителями, они некачественные. Да, давайте заказывать этот сальник, устанавливать будем оригинально. По результатам утвержденной потребности формируется заявка, и менеджеры нашей компании Олжа Trade House размещают эти заявки у поставщиков. Поиск поставщиков, заключение договоров, дальше идет доставка. Пронормировали, выдали со склада, товар уехал на склад СХП. Самый пик у нас это начало весенне-полевых работ и уборочная компания. Здесь ребята работают прям допоздна, до последнего, скажем так, клиента. Клиенты это наши инженеры с наших дочерних компаний СХП. После того, как поставщик привозит нам запчасти, начинается выдача запчастей на ремонты. Если мы сравниваем наше орудие с космическими кораблями, то оно требует должного внимания. Нам необходимо заблаговременно купить запасные части. К примеру, мы сейчас видим кризис. Война, санкции, и коронавирус, и все-все-все. Оно влияет на наш бизнес просто неимоверно. Актуальная проблема на сегодняшний день – это поставка запчастей. В связи с этой ситуацией в Украине многие, так скажем, поставщики в срок не могут отгрузить нам запчасти. И я не устаю повторять, что важно планировать хаус. Если его не планировать, вот такие ситуации застают тебя врасплох. Именно правильное планирование позволяет достигать своих задач. Но мы в Волжагро все свои запасные части закупили и завезли еще осенью. Мы готовимся к сезону, начиная с декабря месяца. Вот мы находимся на нашем складе Олжа Trade House. Здесь у нас складированы все запасные части на МТЗ, на Кировцы, на Джондиры. У нас на складе существует система Kanban. Как она работает? Допустим, сальники. У нас их на данный момент 10, но когда остается 5, мы звоним менеджеру и заказываем. Таким образом, у нас на складе не бывает, чтобы не было вообще запчастей. 851 2 380 37 2. Когда происходит получение запчастей на складах, к обычному бухгалтерскому документу накладная, также у нас идет документ разнарядка, в который указывается конкретная единица и модель техники, на которую выдана та или иная запчасть. 20 104 2 176 1. Последний сервис, который мы делали для инженерной службы, он был запущен год назад. Текущие заявки – это когда уже в процессе полевых работ происходят необходимые ремонты. Так, Дем, все. Сейчас перемычку снимем, доберемся. Раньше это до 3 дней занимало, иногда больше, а сейчас это происходит менее чем за час. Пользователь будет использовать сервис тогда, когда он ему приносит удобство. Остальное они рассматривают как нагрузку для себя. Так вот, текущие заявки, они у нас запустились просто мгновенно. Такой вот благодарный сервис у нас оказался. Есть у нас на рынке монополист по технике John Deere. Да, у нас есть проблемы по их технике. Мы там с сервисом на связи. Но зачастую трудно доказать заводской брак. Вот вроде бы есть она проблема, да? Вот как в Тойоте. Ты приезжаешь, говоришь, вот у меня не работает там, не открывается багажник. Они смотрят, быстро это все актируют и говорят, ну, через 15 дней приедет новый багажник, мы тебя заменим. Здесь ты должен им доказать.
что это... Точнее, они должны убедиться, что это не твоя вина. И зачастую происходит такое, что, да, ребята, это же ваш механизатор. Да он же просто не умеет. Они должны провести обучение. И обучение не такое разовое. Обучение постоянное. В этом году мы проводим ремонт импортной техники John Deere. Патрубок, термостаты на следующей неделе будет. Зачастую, я же говорю, мы в позиции доказывающего. Помпу меняю. Ну, хорошо. Хотя мы клиенты, они должны получать от нас обратную связь, быстро ее исправить. Сидя здесь, описывая наши проблемы прошлого года, я прихожу к такому мнению, что у нас плохие коммуникации с дилером. Мы закончим ремонты до 31 марта. В том году было такое дело, что доходило до 20 апреля, потому что поставки опаздывали. Поставка запчастей в этом году на процентов 80 уже закрыта. Так как мы в прошлом году обучили механизаторов, ребята научились правильной эксплуатации техники. В связи с этим у нас тяжелых поломок, соответственно, нет. Мы должны обеспечить ему условия для работы. Вовремя привезти запчасти, оснастить его рабочее место, чтобы ему было комфортно работать на своем рабочем месте. Я являюсь региональным инженером Алжа Беляевка. Вот. В данный момент мы находимся в ремонтном цеху МТМ ПК Силантьевка. Вот. У нас происходит завершение подготовительных работ к новому сезону, к выходу в поле. Агрегатирование у нас производится на отведенных площадках, где мы агрегатируем наши орудия. Работа у нас практически завершена по всей Алжа Беляевка, подразделение нашей ПК Докучаева, ПК Новоалексеевская. Вся работа выполнена на 95%. До 31 марта мы ее завершим. Есть куча проблем, которые влияют на эту одну глобальную причину поломки трактора. Отсутствие мотивации, знания правильной эксплуатации, плохие коммуникации с поставщиком. Ребята ремонтируют на данный момент сейчас все. А мы именно занимаемся сигналами, чтобы в будущем такого не повторилось. Вот наша цель, чтобы каждый механизатор, каждый наладчик по импортной СНГ технике хотели там работать. Сейчас строим систему, чтобы ребята на местах, у них было какое-то вдохновение работать. Нет кадров, технических кадров. Ситуацию надо срочно менять. Именно молодого, подрастающего поколения у нас, к сожалению, мало. Я в целом хочу переформатировать образование в нашей стране. Мы слишком много производим юристов, экономистов, менеджеров. Нам сейчас нужно поставить образование на технические рельсы. Мы приветствуем молодых инженеров, с радостью поделимся своим опытом, знаниями. Молодые казахи должны быть технарями. Это мое глубокое убеждение. Насколько важно получить запчасть не только с точки зрения ремонта техники, а с точки зрения заработка того же механизатора. Если запчасти будут приходить поздно, то и они, возможно, не успеют отремонтировать и, возможно, не заработают. И поэтому мы, сидя здесь, занимаемся аналитикой. Ребята, механизаторы, инженера, особенно молодое поколение, не понимают важность их миссии, которую они несут на местах. Ведь сегодня на совесть ими закрученная гайка в конце сезона приведет к результатам, о которых будут говорить на уровне страны. Входим в сезон во всеоружие, подготовлены на 100%.